Полет около 2 часов. Здесь вроде должно быть. Невозможно. Он не отстал от самолета? Нет, все верно. Джорна. На движение! Он реагирует на движущиеся объекты! И атакует его в первую очередь. Значит, самолет для него движущийся в небе объект. И чем быстрее объект, тем раньше он его атакует. И на нож набросился, потому что я его уронила. Нужно добраться. И запереть дверь. Медленно. Надо двигаться медленно. Нужно уйти, почти не шевелясь. Ну, чувствительность! Почему? Он изменил направление. Среагировал на что-то. Это... Брошка Джорна? Неужели его брошь? Good experience. Нет, Джорна же без руки. Левая рука? Из нее что, вырастет рука? Перед тем, как расстаться с рукой, Джорна дал жизнь своей броши. воссоздав утраченную руку. Джорна не выбыл из игры. Если я защищу его руку, То и на ранчо и Нисту можно будет исцелить. Только что я вообще могу сделать? Продолжение следует. Или электроника. Работа со звуком не